у меня просто не влезла голова жирафа. Он просто сильно большой. Боже, как они орут. Ну да, они орут. А вон птичка. Да, ты похож. Птички, да? Где птички? Ну, загрустила немножко, да. А вот это вот вообще непонятно кто, не знаю, кто это. Здравствуйте, вы кто? Не знаю, кто это. Здравствуйте. Смотрит странно. Крестик. Идем дальше. О, И мы видим. здрасте, а вы кто такие? А точнее, меня надо. А вы кто такие? Как сказать, дальше енот полоскуны. Ну, вообще топ. Привет. Это... Кто не понял, это орел. Я снимаю. Вот, даже написано. Макаки, медвежата. Голубь залетел. Это ослики. А нет, это... Кто это? Пишите в комментах. Это бык. Это быки. Это же быки? Да, это быки. Такие строгие, как пик. Ух. Страшно. А вот детеныши их не смотрят. Еще один пик. Еще один бык-пик. Папа с мамой там гуляют. Бык-пик. Уточка. Это гуси. Уточки такие. Свинята. На меня похоже. Это козочки. Маленькие, большие. Вот это был барашек. Ну, в принципе, да, там есть барашек. Вот там барашек. Раскраска как у Рикардо. Ничего подобного. Рикардо. Ну, вообще. Так, кто у нас там дальше по списку? Барашки маленькие. Капибара, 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 капибара. Опять Рикардо. Эй, товарищ, проснись. Кстати, кто не знал, капибары какают квадратиками. Ладно, переходим дальше. Ой, тут просто трясучка и непонятно кто там. Ага, это... Ну, это... А, их тут два. Да, тоже. А, нет, Это верблюдики, походу. Лишнее вырежешь. Ну, очень похож. Верблюдик. Это нос лошади. Смешной. Смешная лошадка, не правда ли? Мне по угару. Это черепашка-ниндзя. Малеча, круглая, цяточка, Ладно, черепашка Там ниндзя, большая как черепашка-ниндзя. Смотри, как высоко сено подвешено. Жираф. Это чтобы жирафу удобно было кушать. Ой, я даже не Он же знаю. высокий, ему наклоняться неудобно, Вот поэтому это вот подвешивают он вот так кушает. высоко, чтобы он подходил и кушал. Ага. В какой? Интересно. Там кто-то еще. Страус? Идем дальше. Ну, кто его съест? Опять черепашка-ниндзя, только уже побольше. Жирафео. Еще жираф в близости. Это Но видны только ноги. жираф. Капец. Жирафео. Просто. Тебе нравится жираф? В принципе, вот. Страусы. Бегемот. Дай мне в рот. А дашь мне свою яичку? Слоник. Ничего себе у него.
Тротяка. Как они называются, я не знаю. Много бесполезных фоток. Думал, что ты его там оставил. Тигр. Ну, он на меня так смотрел, будто хотел меня съесть. Честно говорю, я обесралась. Да, было дело. Так, ну, хватит уже про тигра. Поехали дальше. И дальше у нас зебра. Зебра. Зебру я не показала почему-то вам. Ну, короче, красивая. Очень. Мне такая зебра очень нравится. Ой, опять не знаю, кто это. Антилопы. А он еще одну выходит. Господи, кто ж ты? Это крокодил. Это мы уже переместились почти в Китай. Мышки. Это вот мышка. Это ну, там кресло мышка. Кто мы такие? Ящерка. Ящерка мне дуже подобається. Привіт. Ліпсик. Це теж. А вот и террариум. Это змея очень красивая. Еще один крокодил. Привет, петух. Змея. Это петух. Больше всего мне понравилась змея. Он прям позирует тебе. И вот эта змея мне очень понравилась. Она очень красивая. Это летучая мышь. Кто не помнит. Конечно, ее видно. Ну а на этом все. Всем пока. Было еще много животных. Но я думаю, что на этом можно и закончить. Всем пока-пока.